В данном доме у нас организован дымоход под камин с керамики. То есть дымоходы могут быть основные, это 3 вида. Это полнотелый кирпич, внутри гильзовка под камин из металлической трубы. Это может быть сэндвич-труба, может быть керамический. Вот самый дорогой и самый надежный – это керамический. В районе, для ориентировки, в районе это 120-150 тысяч в зависимости от производителя, высоты. Керамический дымоход, вентиляционный канал совмещен. Как выбрать параметры дымохода? Диаметр должен быть больше или равен диаметру вашей топки. То есть стандартный это вариант 200, но может быть и больше, может быть и меньше, но стандарт это 200.